Всем привет! Меня зовут Алексей. Хочу выразить благодарность компании Супер Ремонт. Сделали все шикарно, декоративную штукатурку, покрасили все идеально, плитка с теплым полом. Вообще, ребята очень большие молодцы. Особенно большое, огромное спасибо хочу сказать Эдуарду Смирнову. Молодец, все сделал грамотно, организовал хороший мне ремонт, все проконтролировал. Особенно было приятно, что сделали видеонаблюдение, следить онлайн за всем ремонтом. Ребятам огромное спасибо, я очень им благодарен.